Дорогие женщины, разрешите поздравить вас с 8 марта, пожелать вам огромного счастья, любви и спасибо огромнейшее за то, что вы у нас есть. Не за что, Егор. Это не тебе, это женщинам. Егор, да. Я хотела с тобой поговорить по поводу питания. Питание? Это ты по адресу. Я работаю диетологом уже много лет. Помог многим людям. Доел за ними, чтобы они не поправились. Ну-ну, да, слушаю. Ну, в общем, такое дело, что, короче говоря, я много ем. Ты? Да. Это не шутка? Это не шутка, я реально очень много ем, особенно ночью. Я ем перед сном, потом я ложусь, не могу заснуть, иду и снова ем. Потом я завожу будильник, чтобы поесть ночью. Что-то мне это напоминает. А, мою жизнь. Ну-ну, ну-ну. И вот самое страшное произошло вчера, когда я проснулась возле холодильника и доедала сало. Я ем даже ночью, во сне. Вика, ты понимаешь, что это значит? Что? Получается, что ты ешь, ну? А толстею я. Вика, я, как твой новый диетолог, ответственно заявляю, что запрещаю тебе ночные обжорства. Понятно? Ну, пожалуйста, Егор, ну хотя бы еще одну ночь. Нет, Вика, я уже не влезаю ни в одни штаны. Егор, просто у меня одна песня все время крутится в голове. А, я понял, на что ты намекаешь. Это «Ночная жрица». Да, ты знаешь эту песню? Знаю ли я ее? Это наш гимн. Гимн всех любителей пожрать ночью. Да! Я пошла. Куда? Пожрать. Во-первых, очередь надо занимать за диетологом. А во-вторых, мы еще не объявили следующую артистку. Дамы и господа, народная любимица, ночная жрица Оля Полякова! Ночная жрица в зале? Поднимите руки, кто, как и я, любит немножечко пошалить ночью. Ну тогда я предлагаю всем, кто это делает, вставать со своих кресел и поддержать нас. Поехали! Ночная жрица, еще не вижу. Всему свету я не идеальная, есть и у меня диета индивидуальная, не мучного, не спиртного не употребляется, только ночью, темной ночью, словно веселяя. Ah!
ночная, ночная жрица. Дорогие мои девочки, с сегодняшнего дня из ночных жриц вы станете королевами ночи! Да! Ну что же, темной ночью мне не спится, но как могло такое вот случиться? Я жру и не могу остановиться, наверное, я ночная жрица. Аплодисменты!